Добрый день, уважаемые день, за 23 числа э, были подключены системы центрального отопления объекта э, социальной сферы. 25 сентября были подключены системы квартиры и дома в город Гулянских система центрального отопления. Хотел бы отметить, что на сегодняшний день подключенных объектов в городе Улианских нет. Э, все технологические сбои э, устранены в форму объеме. Э, хотел бы отметить, что ежедневно проводит мониторинг температурного гидравлического режима всех теплоисточек по городу Яновку. В начале так, так, отопительного сезона были определенные проблемы в Ленинском районе, засвияж, в ближнем по гидравлическому режиму. Но была, скажем так, создана рабочая группа, куда пошли Предстоятельные управляющие компании, ресурс организаций, в том числе и возгенерующие компании, и отрабатывались все проблемные адреса, где управляющие компании самостоятельно могли отрегулировать систему ну, параметры системы центрального отопления. Так вот отметить, что на сегодняшний день работает группа эффективно. Дома, ну, есть у нас дома, к примеру, на минус два дома, где есть была проблема сильной, скажем так, где параметры. Присутствие кислорода в теплоносителе э, превышает все допустимые параметры на сегодняшний день. Проблемы устремлены, температурный и гидравлический режим находится в норме. А, тем не менее, несмотря на то, что на сегодняшний день э, проблем по гидравлическим и температурному режиму по всем теплоисточникам мы не зафиксировали, хорошим индикатором является поступающая заявки от населения на 5 к сожалению, в этом году, в этом году вот, с начала отопительного сезона, мы имеем на 13 октября 1746 заявок от населения. Тем не менее, на сегодняшний день отработано 1720 заявок, что составляет 98,5%. Управляющие компании после условия физически не успевают предоставлять акт отработ. работ требуем от управляющей компании автор именно заполнить все заявителя. Если э, на сегодняшний день управляющие компании не могут обеспечить э, скажем так, э, обеспечить э, замер температуры или, э, в квартире заявителя, управляющая компания производит замер э, квартирами ниже и выше по данному стояку. Тем не менее, каждая заявка находится на контроле. С начала отопительного сезона у нас остается невыполнено всего 31 заявка, которые поступили с 25 числа. Также службы 05 в вечернее время, уже по нашей традиции, производится обзвон населения, там, где управляющие компании предоставили акты выполненных работ. То есть теперь проверяем, скажем, подлинность подписей заявителей. Хотел бы что отметить, что в 95 случаях жители подтвердили, скажем так, наличие регулировочных работ там, где работы не были подтверждены, были организованы выезды на 05 и по мере, это подтверждено факт выполненных работы специалист специалистами службы 05 а, температура воздуха в помещении составляет ниже 20 градусов то есть обращает внимание на недостаточно проблем отдельных стояков и батарей ну здесь скажем так здесь уже необходимо управляющим компаниям смотреть в первую очередь изношенность в остальных проводить регулировочные работы на внутренней системе я думаю что на сегодняшний день особых проблем по городу Ульяновску что касается отопления